Парни, давайте выходите, кнопка не наша, кнопка не наша. Джик! Назад чуть-чуть! Сами прикрыть! Понял. Красный!
Джик, живой! Смотри слева, аккуратно. Я красный, заряжаюсь. Я нажал, но там они же уже нажали еще раз, когда мы бегали. Да. Сейчас, подожди, я красный. Всех. Красный. Я готов, ты где, Джик? Контролю? К стенке сразу. Все. Значит, ты уже назад, наша. Давай назад. Отсчет какой идет? Справа. Окно. Джик! Джик, справа! На углу! Внутри здания! Я проверю. Прикрывай. Оп. Отсчет времени зеленых идет. Джик. Давай, мы слева, вы справа, попробуйте. Я займу эту позицию.
Жик, контроль. Шамиль без рации же. Шамиль без рации. Сука. Приедем. Я с левой стороны. С этой стороны убили. Убит. В руку попал. Гранату в тебя хотел кинуть. Не дошли его, блядь. Вроде здесь нахуй, блядь. Маскируй. О, жик. Сейчас надо отсюда. Да, выходи. А мудрец говорил, ты, сынок, не спеши, ты проверил себя, но есть жизнь и судьба. Она беспощадна. Не послушался ты.
Федя. Я. Я пошел за винтовкой. Летсплей я! Жить я красный! Заряжай! Красный! Ну иди прямо, увидишь, что ты столовый. Мы знаем, что ты столовый. Иди. Противник проигрывает.
Ну, мозай, блядь, своего убил, что ли? Я сейчас сниму, покажу, а ты что боишься, как пиздец, блядь, покажи ты. 3 часа прошло! Ты собрался в бой, ты выбрал себе путь и пошел по пути, пусть злые штыки тебя не коснутся. Нет, если мою каску увидел, ты не думал, что противник. И желали тебе не